госавтоинспекции. Борьба за победу была напряженной. В результате сильнейшими стали работники госавтоинспекции в Николаевской области. В туре чемпионата Украины по мини-футболу приняли участие сотрудники ГАИ Николаевской области, а также правоохранители из Автономной республики Крым, города Севастополя, Кировоградской, Одесской и Херсонской областей. Цель каждой из команд – как можно лучше показать свои спортивные умения и посоревноваться за право участвовать в чемпионате Украины, который состоится в ноябре в городе Харькове. У нас задача только победить, в этих соревнованиях, выйти в финал, а там уже посмотрим, потому что три года назад, когда соревнования проходили в Херсоне, э, немножко нам не повезло, наверное, сказалась неподготовленность нашей команды. Вот сейчас вроде все в строю, все живы-здоровы, самое главное. Команды, в принципе, все достаточно сильные, Ну, будем бороться за победу. Мне, мне так кажется, что и все остальные команды сюда приезжают только за победой, но ну, тем самым будет интересен футбол и Соревнования, дай бог, чтобы прошли без травм, без каких-либо чрезвычайных происшествий. Как у нас единственный регион, где команду собирают всего лишь так сказать, из одного городского отдела, ну, у нас небольшое количество сотрудников, но выбрали самых лучших, чтобы поучаствовать в соревнованиях. Ну, цель, конечно, Олимпийская победить, но как это и Олимпийский принцип, главное участие, мы тоже как, будем рады. После торжественного открытия началась борьба за победу. Соревновались участники на стадионе завода заря проект. Каждая команда провела по пять игр с соперниками. В напряженных соревнованиях Николаевские спортсмены показали настоящее футбольное мастерство и забили больше голов, нежели соперники. Таким образом, команда управления ГАИ Николаевской области стала победительницей сезонального тура. Нам было важко. Но мы добились победы и сделали все возможное, чтобы победить. Стосовно інших команд всі достойно змагалися, і кожна з команд мала мала перевагу і могла сподіватися на перемогу в турнірі. Але як говориться в спорті, перемагає найсильніший. Почетное второе место по результатам зонального тура досталось команде правоохранителей из Одесской области. На третьем оказались сотрудники ГАИ Херсонщины. Победителей и лучших футболистов наградили ценными призами. Но для команды Николаевской области эта победа не повод почивать на лаврах. Ведь им необходимо усиленно готовиться, чтобы достойно сыграть на чемпионате Украины по мини-футболу, который состоится в ноябре в Харькове. И это все